Всем привет, вы на канале Dino Play. И да, я изменил свое название. Знаете почему? Потому что меня достало название Мистер Пуля. Я такой сижу, думаю, блин, ну что это за тупое такое название Мистер Пуля, блин. И, теперь это Dino Play, да. И вот вы все знаете, что в моих прошлых видео, где я еще Мистер Пуля, такие типа свисты в микрофон всегда были, какие-то непонятные, которые всех доставали. И, в общем, методом тычу во все, что вижу, я, нашел способ. Что делаем? Открываем вот так, потом вот панель управления. Ага, а потом звук. Ага. А потом так запись, потом вот тут микрофон, правой кнопкой мыши, свойства. Находим тут вот по этот уровень, ой, нет, дополнительно. И вот тут пробуйте, менять, вот, допустим, меняйте, и потом нажимаете сюда применить. И на каком-то он у вас перестанет свистеть. Пробуйте там, экспериментируйте, где-то лучше, где-то хуже. Ну вот, вроде все показал. Это круто, да. А еще знаете что? Ебой, я крутой, от меня пахнет колбасой. Пока.